заниматься второй раз психологической реабилитацией. А на данный момент, ну, вот по поводу это, меди, это структура МОЗ, причем такая закостенелая структура МОЗ, и психологическая реабилитация для них это что-то, где ваши истории болезни, mm -hmm. давайте, и сразу с диагнозом. Mm -hmm. Ну, в общем, и у нас реабилитационное отделение, в котором три медицинская, физическая и психологическая реабилитация. Ой, это мы с конца У нас в отделении работает нервопатолог, заведующий, психиатр, святое дело, два психолога, Два терапевта и реабилитолог. Есть сейчас уже и терапевты. А, в силу того, что у нас приходит соцзаходство и ветераны на а, медицинское. Но если вы знаете, система госпиталей, они обслуживают не громаду, они обслуживают, таком, скажем, территориально у нас, допустим, два города и восемь районов. И Ветеранов а, направляют семейные доктора. А, Скажем, две категории это демобилизованные, это непосредственно ветераны, действующих у нас нет военнослужащих, потому что они проходят в госпиталях ведомственных. У нас непосредственно те, которые уже не будут служить, они уже должны социализироваться. Направление на госпитализацию им выдает семейный доктор, вот они приходят, а на психологическую реабилитацию им соцзаказ. У нас систему мы выстроили так, когда демобилизован по окончанию контракта, он куда идет в военкомат. В военкомате есть такое дело социальной петрынки. Девочки, которые принимают, они выдают направление в госпиталь для ветеранов. Вот эти две недели отопские для психологической реабилитации. У нас есть отделение семейных докторов, и у нас связь, вот эта, которая, он идет по месту жительства, выписывают ему электронное направление и в суд -захст. И он берет, э, э, скажем, путем, ну, путем направления для психологической реабилитации. В медицинской, он когда поступает в госпиталь для ветеранов, он проходит приемное отделение и проходит сразу психолог. Вот только это он приходит, и проходит психолог. Если психолог видит, что для психологической реабилитации он не готов, он кого, куда его переправляет? Психиатру сразу. То есть его медикаментозно, трое суток, ну это алкогольная зависимость, наркотическая зависимость, там работают медики. У нас работают медики, и мы благополучненько ждем, когда его стабилизируют. Как только его стабилизировали, его передают на психологическую реабилитацию. Медикаментозное, как бы скажем, лечение на этом заканчивается. Потом вместе, параллельно с психологической реабилитацией Включается физическая реабилитация. Я честно говорю, я ни дыхательные, ни физические упражнения не делаю с ветеранами. Для этого у нас есть реабилитолог, который мы каждое утро собираемся по каждому пациенту, ну или, скажем, клиенту психоэкспериментации, обсуждаем. И, скажем, групповые, дыхательные и все остальные, это, ну, я не забираю труд, работу людей. Психологи в основном занимаются индивидуальной и групповой Ну У нас с групповой, честно говоря, проблемы, потому что госпитализация, у нас нет заезда, как в санатории. У нас э, семейный доктор выдал электронный направление, он сегодня пришел. На завтра, на послезавтра. Поэтому ну, у нас в основном акцент на индивидуальное консультирование. А групповые у нас идут и по терапиям. У нас раз в две недели мы вывозим и ребята, но опять же мы вывозим у всех. То есть мы сделали диагностирование и для вот этих бойцов нужна ипотерапия. Психолог с ребятами поехал на ипотерапию. В этом году у нас было нововведение, у нас в отделении разрешили йоликам жить. То есть эти собачки, ветераны приезжают с собачками, больших нету, только йорики. И вот он в палате, 18 дней этот юрик на охране заходишь в палату, а тут ох, охранник. И, ну, очень хорошо они э, вот с этими юриками глазки вытирают. Пальмочки делают. Очень шикарно. А, что у нас еще? У нас есть обязательно в летний период. Это выходные за городом. Ну, Крюмячок, он ну, там Днепр. Все э, э, входит все и на байдах. Семьями. Это святое. Все, кто на психологической реабилитации, ну, в силу того, что это город, пригород, я говорю, что это не то, чтобы далеко уехали. Они э, с, жены, в субботу, воскресенье, могут присоединиться, но этим у нас занимается ветеранская. У вас же девушка там хорошая. Да, у нас ветеран... ну опять же, нюансы. У нас в городе 34 ветеранских. Ну, 250 тысяч населения. В каждой квартире И мы как бы с 15, 15 года сделали вот такое решение, что госпиталь для ветеранов, это вот, у нас нету приоритетов. Простите, МВД, Нацгвардии, СБУ, ЗСУ. Для нас все равны. Единственное, есть нюанс. Мы в одной палате не селим МВД и засунул. И Правильно Это очень горький опыт. И у нас еще отделение, наши ветераны АТО не пересекаются с другими пациентами. Бабушками, дедушками, у них отдельная столовая, у них отдельное крыло. Это ветераны Второй мировой, которые там? Да. Ну вот ну, мы, мы, все, мы да. Нас да. Нас Поэтому нас как они бы, у нас, нас такой семьей. И опять же, в силу а того, нас же нас территориально, нас нас друг, нас друг все знают, у нас такой а, табу, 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 табу на конфликты, табу, табу на то, что какая его сколько всего сделала, каждая его вносит свой какой-то вклад. Ну вот, как бы, если там посмотреть, на территории у нас есть беседка, которую сделали ветераны. Ну это наша вся команда, вот все, кто Тут медсестры, реабилитационные медсестры, художник, гончар, консультации индивидуальные. Ну это, в общем, как бы у нас, это идет прием уже докторов в ординаторской. У нас дорожная карта всем выдается. Распорядок дня, так. Так. Это у нас, у нас есть, кроме социального работника, еще священник в штате. Это получается как массаж. Опять же, доктор разрешает, какой массаж кому можно, какие у него были нагрузки. Да, психолог не может массаж. Это физическая реабилитация, бассейн, не у нас в городе, у нас договор. Это утренняя зарядка, это очень тяжелый период у нас. Хэнчар. Значит, когда поступает на психологическую реабилитацию у нас ветеран, мы после первой консультации, как диагностируем, ведем хэнчару. И вот как он садится за хэнчарный круг, как он ставит руки, насколько он может отключить все, что у него происходит. Но опять же, если нет сильных контузий, потому что ассоциативный ряд, все это да. И вот смотришь. Всего стоит вместе с ночером. И ты смотришь, как он, что он, куда. Ну, это очень хорошо диагностировать. Да. Арт-терапия. Не буду. Ну, у всех арт-терапия. А... Да. Да. А у нас, у нас там и глина, и не глина, а знаете, как Модулирование, тестом те... Да, и, и тестом картины делали, у нас из теста картины Я мальчики, тоже мальчики тоже делали. А, а, да, Психотерапевт. Вот у нас как бы психиатр взял на себя функции. Он, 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 его почти он не видно и не слышно. У нас тень от отца Гамлета. Он совсем всеми наблюдает, но тень отца Гамлета. И по терапии. Он про всех все знает, да? Баня? Не-не-не, это не баня, это апитерапия. Это пчелы. Пчелы. Можно мы поедем в следующий раз? Да, да. Это сауна от Это у нас немцы подарили нам кресло, которое разлаживается во время консультирования. Даже психиатр тоже приспал чуть-чуть. А, Галотерапия, это да, солевая и ароматерапия. Все это они проходят за 18 дней. Кузня, но это уже по желанию, как бы у нас как отдых. А, Мастер-шеф. Конечно, очень тяжело они расшатываются, но вот собираем, повара проводят какой-то мастер-класс, они сами нарезают салатики, блинчики, ну, все. у нас священник блины делал, да. И потом дружненько вот это их столовая, они кушают. Там начинаются анекдоты, начинаются случаи с э, опыта да, военного. Там уже такой, там смотришь букеты. Семейная песочная терапия. Ну, это я же говорю, то, что приходят к нам жены сами. Байдаркин. Это тоже семейное. Это, ну, это, это, наверное, уже подкают. Уже все. Да, да, это уже было. Да. да, это у нас был, но сейчас его нету, у нас был мужчина, который очень хорошо рассказывал о истоках. На почему? Кременчук, Полтавщина. И вот так вот историю дают, спрашивал, какие твои призвища? Ну там, кажется, вот у меня Гаевская. А ты знаешь, звездки Твирот? И пошло, и все, ветеран прилип. Он да. уже все, да, да, вот истоки, корни, корни. Агрессивная локсация, да, произошло. И... Да, да, вообще, что. Ну, это у нас я говорю. Думаю... Раз в неделю госп... директор госпиталя проводит обратную связь. То есть собираются ветераны, ну, конечно, те, которые не первый раз, они ну, у нас собираются, все приостанавливаются процедуры, и ветераны. Он кому что не нравится, кому что нравится, где что видели, как видели. Вот что нам не, не я же говорю, что у нас вот эти все идеи, вот букет. Давайте построим беседку, давайте. Договорили спонсоры, построили беседку. У нас такая металлическая беседка, теперь давайте что-то что, -то, что -то дальше. Давайте посадим деревья, посадили. Ну теперь, теперь те, которые приходят с контракта, вот я столкнулась с тем, они деревья, нет, Трава. Нет, потому что, оказывается, у них сейчас слишком обязательно работы. Строили беседку деревья, это те ветераны, которые вышли из бою в 2015 году. Им некуда было деть. Те, которые приходят с контракта, они хозработы, для них это катастрофа. Им что-то другое, но только они хозработы. Ну, это дозвилья, это мы мозаику выкладываем. Музыка, терапия, песни поем. Это у нас спилка самаритян, до, до врачебная допомога, Вот это изделия, которые делали ветераны сами. Ничего, а это у нас, как бы мы в сейчас. Единственное, что вот мы вот это сделали, выстроили структуру о том, что военкомат, семейный доктор, соцзахист и в госпитале. Все. Я. Слухайте, надзвичайно круто слухати такі історії. Я б вам обзавідувалась. Да, Можемо да. нас візьмете на реабілітацію. Да, да. да. Ми будемо чергу. Народ, більше так не розказуйте класно, бо що жалова да. вже от здесь. Дікоме, да. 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 колеги, е, і так, вже наша, я так розумію, що наші 5-5 днів добігають кінця. Зараз у нас лишилось 20 хвилин до обіду. У вас є можливість видихнути всі п'ять днів, видихнути сьогоднішні півдня. У нас є представник, якщо важливо подякувати представнику організатору. Ну і дійсно важливо було б почути вашу думку. Тож давайте по черзі, як це зазвичай робиться. Я вам надзвичайно дякую. Сразу так директивно. Я буду учиться у вас. Просто. Бо я там в треугольнику спасателей. Я разумею, что вас тоже не надо я всегда в свидетелях и наблюдателях в треугольнике. Хочу сказать за эти четыре дня, дякую всем Присутнім і організаторам за такий надзвичайний досвід. Звичайно, ну трішки завість є, <різь> <різь> то в нас <різь> такої бази немає. У нас ну в нас є база, але немає такої потужної організації, ну само психологічної реабілітації. <різь> Ще тільки все в таких так зародившому стані. Бо, або немає е, якоїсь можливо, не знаю, можливо, це ж е, від бажання адміністрації, я так розумію. бо ну, Боза вона вже була, я бачу. Ну, але ж все одно бажання адміністрації це дуже велике значення має. Ну, Є куди розвиватися, побачили гарний досвід, дякую дівчатам. Це дуже цінно. Дійсно побачити такі досвіди і проїхати і сказати, що ну, чого, ми хоче чи що. Mm -hmm. Давайте розвиватися і трішки ну, я сообщеннями, хто там казав, mm -hmm. може вже ну, після тоді не буду працювати, але я сообщеннями скажу. <гум> От. Ну і за досвід і за багато цих знань і дякую Алі і всім. проводим мастер-классы, это вообще супер. Дякую. Я уже все, что мало сказала, а сегодня вот меня впечатлило. Это был мой изначальный запрос, тоже по поводу вот выстраивания, потому что так как я больше в медицинской структуре, вот, это вот медико-психологическая реабилитация, это вообще фантастика, сижу до сих пор под впечатлением. Ну, слава богу, номера есть, если что. Если начальство захочет, есть кого сослаться, у кого поучиться. И да. организация, конечно, большая благодарность за такую возможность встретиться с коллегами, обменяться опытом и посмотреть, что есть перспективы. Мы же yeah. все после обеда yeah. трошки продолжим. Я расслабляюсь Это приятно. Я благодарю еще бесконечно, потому что, я же говорю, давно это все Можно, вот, да. ну, и вообще мой личный опыт изоляции mm -hmm. <laughs> работы да, в своем велосипеде. А тут вот отлично вот столько велосипедов и есть какая-то структура единого. Хочется такой, э, такого велосипеда в медико-психологической службе. Что, ну, будем надеяться, <laughs> что в нашей структуре <laughs> тоже будет как-то все упорядочено и практически психолог будет. Все как это говорится, признан mm -hmm. и иметь право голоса, объяснить, что вот так вот надо, а не вот так, как кто-то там представляет, что ты там прям маг и волшебник. Вот пришел и все вопросы разрулил. Mm -hmm. Когда основной пик конфликт или еще что-то. А что человека надо провести по кругу, там где-то физически, там психологически, там с лошадками, там с дельфинами, там руками, там еще что-то. Вот в этом и есть. Я про себя говорю. Да, поэтому есть к чему стремиться. Я, как я говорю, что я о, все эти пять дней в позиции ребенка, даже вот на арт-терапии, которую он это проводил. Хочу, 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 хочу здоровой, нормально вот, поучаствовать. Что могу сделаю вот, в плане организации медико-психологической службы. Я, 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 знаєте, що, ви, що а, я хотіла сказати? Це за всі наші п'ять днів додати таку маленьку семантичну штучку, яка вона ну, нормально розставляє на місця всю нашу роботу. Це я підслухала ветеран харди із тих їхніх їх, принципів роботи, як вони с працюють. С с працюють з ветеранами, і в них є свій отакий от, словник цілий. Що варто говорити, що не варто, і деякі оці нюанси смуслового навантаження. От вони про психологічну допомогу вони говорять як про психологічну підтримку. Не допомога, а підтримка. Чому? Допомога це значить людина неспроможна, інвалід, якій треба причинити й добро, яким чином допомогти. А коли ми говоримо, що ми хочемо надати цикличну підтримку, то це ми людину сприймаємо як ресурсну, спроможну, також може собі допомогти. Ми її хочемо підтримати на цьому шляху, в цьому процесі. І От вона така, наче дурничка, така дурничка, а воно кардинально змінює підхід за позиційності. О, так що я б це хотіла, значить, так, щоб ми все-таки дивилися на цю нашу психологічну роботу, як це, що ми надаємо психологічну підтримку. Ясно, що там є якісь такі нюанси, де треба оця така безпосередня допомога, але таке слово, як воно не звучить в голос дуже нав'язливо, то психологічна підтримка вона сприймається набагато легше і згоджується людина отримувати під цю підтримку. Мені думається, це така дуже важлива штука. У мене велика подяка і пані Тамарі і Я ніяк не скажу про те, що оці красиві слайди адский труд. Я просто знаю, сколько туда вложено труда для того, чтобы получился этот минутный ролик. Сколько вообще там человеческой души. Тут, тут, тут низький у настільки серйозно, для мене э, дуже велике відкриття. Я була, ну, я серйозно сюди їхала з дуже таким пальничівським настроєнням по поводу реабілітації. Вот. Тут я зрозуміла, що ну, как бы уверилась в тому, що є ще і слава Богу, лупання скали, все ж таки воно йде. Ну, тому що я вже совсем, бо чесно, я з 14-го року так от... Сначала был энтузиастом. Ну, короче, целая куча вот этих вот разочарований. Ты стучишься, стучишься. Я тоже работала в больной лекарстве. Там у нас масса фондов. И опять же, вот присоединюсь все, зависит от руководства. А да, давно получали деньги на это все еще там дофига всего было и средства были. Почему-то, когда проводятся тендера, если с одной структуры учреждения, то другое не получит денег. У нас, например, Феофания как получила, то бальная лекарня со всеми бассейнами, со всеми уникальными комнатами, они не получили ничего. И вот это все вот занападает, вот, и, и мы туда ходили, там работали, и все. Ну, ну если им не идет финансирование за ветеранов, то ну, ну, что, как бы они не хотели, они должны были бы брать с них деньги. Значит, существование невозможно. Вот. Очень э, позитивный дослед э, маленький, я поделюсь, что мы на входе сделали, когда начали строить свою систему у нас на районе. Ну, я в социальной службе. То есть это один из сегментов куда входят ФСЗН, субсидии, центры занятости, то, что все касается державы. Да? И то, что касаемо серьезной очень бюрократии. ЦНАПы, все бумажечки, все, все, что, все, все, что это самый ад, адский ад, это на наши плечи ложится. Первое, что мы сделали, это мы прошлись по всем, для того, чтобы облегчить нашу, так сказать, операцию, прошлись по всем службам и а, провели тренинги по коммуникации, вот Алексей до сих пор даже с центрами занятости, то есть как коммуницировать с ветераном, чтобы вот эти страхи, все же говорится, они же уменяемы, чтобы это все убрать. То есть я пуганула по-хорошему, по-любовно всех, потом облюбила и сказала, что выход есть, вот, вот так вот надо делать. Это первое. А второе, мы ветеранские ну, как бы спилки, тоже об этом никто не сказал, они достаточно, ну, они, ну, ну ветеран своего, если не увидел вас, вы бегите сюда сколько хотите. Либо они вас будут юзать за получением каких-то плюшек, mm -hmm. и это навсегда, вы никогда не будете авторитетны, либо сразу примут. Первое, что мы сделали, это с британской радой у нас были возможности написать на маленькие суммы проекты, мы провели для них, для, для спилок и для ветеранов вот эти вот тренинги по командообразованию. То есть мы их сразу научили правильно коммуницировать в группе. Чтобы они не вот это проходили, там, иерархию, вот как Павел рассказывал, ну, там, мускулами, то есть мамонты бились, но культурно. А, результат этого самого, это, это было 16 год, результат того, что а, классный памятник у нас есть, там, где хотели все. А, то есть семьи загиблых у нас приходят. Есть место, куда приходят все. Это все всеветеранское место героев голосевцев. И вот этот памятник, вот это и есть первый проект, который мы с ним дальше, они уже сами умеют. То есть они настолько творческие ветераны, им главное запустить вот этот вот механизм. Могу сказать, что они могут. Да. И вот этот вот, вот этот сегмент, когда мы их точно так же ну, сопровождаем в том, чтобы они правильно ездили ну, уже к вам. И тогда ну вот ну мой авторитет, например, то, что я говорю, мне всегда куда мне поехать лучше. Я говорю, давай туда, потому что я знаю уже про него все. Uh -huh. И они потом с женами едут, говорю, бери всегда с собой жену. И вот это они себе там начинают, вот это вот, и оно потихонечку вот так. То есть сейчас запроса на группы нет. То есть вначале они были, они уже отчуханы, то есть они только притаскивают тех, кто в ящичке. И социальная служба чем занимается? Сейчас после реформы нас еще больше ужали, но по ветеранам как бы, как оставалась анкета складни жития в уму, как оставалась как бы задача нам поставить, приди, посмотри, как он живет. Да ну как это ты приходишь? Я говорю, ну это невозможно делать. То есть мы имеем тоже свои трудности, но мы как бы, опять же, все зависит от руководства. Да. Хорошее руководство, мы имеем всю зеленую, как говорится, линию, все, пошли и работайте, как, как вы считаете нужным. Про экологию, опять же, нагрузка большая, надо идти, но ну, одному идти опасно, да. так же самое, как и здесь, то есть ну, взять такую же красотку, как и ты, ну, ну в общем, мы, мы вот стараемся с муниципальной вартой, вот эти все насыльнички, почему насыль я люблю, потому что, ну, и ветераны, к сожалению, там играют не последнюю стрельбу, да. Дякую вам, потешили мою душу, я спокойно Ще не піду. Коли я здячна саме головна дука, з якою я звідси їду, що я не одна, що поруч є. Люди, які навпомацьки, які лупають, які намагаються там якимось чином робити свою роботу. Так, я думаю, що інструменти ви отримали, як і вічне створіти створити. тобто ви особистості, і можливо після цього тренінгу у вас там розшириться поле вашої діяльності.